А вы на свадьбах поете? Я даже однажды я пела на похоронах. Но первое время мама мне наливала вот в детскую баночку питания вот столько водки. Я слова и трезво забываю. Блин, точно надо тропил попить. Вы самая плачущая женщина российской эстрады. Ой, сейчас плакать начну. Ой, срочно, у меня есть альбом, это вообще супер. Питер, он роднее, конечно. Вас башня это бесит? И вообще магия числа, она присутствует. Как вы собираетесь ипотеку выплачивать, если вы ТикТок не заведете? Буду петь. Скажи, Гордеевой, скажи. Еще не раз я прошепчу тебе, ты мой. Еще один лишь только раз твои глаза. Там чего-то удается, и слеза вдруг упадет на руку мне, а завтра я опять останусь без тебя. Но ты не плачь, сейчас я ее позову. Таня, у вас майка Kiss. Да. А что у вас в плеере? В плеере у меня совершенно вообще не Кис, даже близко. Ник Кершоу, Так. Дуа Липа, ремикс из Мулен Руж, Pet Shop Boys. То есть такой у меня микс. Угу. Но с вашим голосом, с вашими вокальными данными, с вашим музыкальным образованием вы могли бы выбрать абсолютно любой жанр. Вы могли бы быть мега-рок-звездой. Почему вы пошли в попсу? Вот попса не обидно, если я Нет, скажу? нормально абсолютно. Нет, ну, во-первых, тут не то, чтобы я выбирала. Так получилось, что, во-первых, сразу у меня нет мега-музыкального образования, к сожалению. Ну, у вас музыкальная школа за плечами. Это все я уже забыла вообще сразу, как только закончила, поэтому я это не считаю. Зато у меня есть, директор, продюсер, не знаю, единомышленник, бывший муж мой, Николай, у которого за плечами консерватории. И я, в принципе, очень прислушиваюсь, особенно на записи, на студии, когда вот там правильно я пою, неправильно. Я по нотам петь не умею вообще, то есть то, что я пою на слух. То есть если вам спеть мелодию, вы сможете повторить? Я повторю, да. Это если вам прислать ноты? Если ноты, я не пойму вообще ничего. Для меня это просто, какие-то просто значочки такие. При этом я до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до я еще помню, но там уже добавочные, я уже буду считать там как-то, и то не уверена, что я пойму, что это вообще. Но у меня музыкальная школа, честно говоря, вот честно признаюсь, не испытывала я счастья и радости, когда училась. У меня были постоянные с мамой споры, какие-то борьба. Мама говорила, ты закончишь? Я говорю, нет, я брошу. И вот это было вот на протяжении где-то вот, когда такой сознательный возраст, что там лет 12 наступил, то я, в общем, порывалась ее бросить. Мне не разрешали, в общем, нет, ты закончишь. Это как кошмар был, конечно. А при этом мама дома сидит на гитаре, поет. Это другое. Я тоже с удовольствием на гитаре пела там какие-то пластинки, но это же надо гаммы, там пальцы, что я еще не поняла, почему, но мне удобнее вот там третий палец, чтобы на первый, а там нет, обязательно нужно второй, потом третий, потом пятый, там какой-то еще. Говорю, какая разница? Но мне вот так удобнее, почему нельзя вот так вот? Нет, по правилам. А я вот потом уже в сознательном возрасте поняла, что все, что касается правил, мне немножко вот, то есть как-то это очень напрягает. Бесит. Бесит, да. И если вот как свободный график, шикарно. Если мне нужно вставать там к 9, там, до 5, все, я ничего не хочу, мне тяжело, я болею, мне там не встать, мне не проснуться, не заснуть, в общем, это ужас какой-то. Что вы с мамой поете? Вот дома с мамой что вы поете? Ну, мы пели такая песня, кстати, где-то на записи осталась, на 2 голоса, очень красивая, причем там сложное такое голосовое ведение, там каноны какие-то, повторения, там, такие, в общем, интересные. Дуй пастух дудочку на заре, от росы травушка в серебре. И, в общем, мама второй голос как бы подхватывала. Ну, в общем, реально очень красивая такая, она какая-то сложная такое двуголосие получалось. Вообще, в принципе, то, что я стала артисткой эстрадной, это заслуга благодаря маме исключительно, потому что у нее всегда были какие-то пластинки, тогда еще бобинный магнитофон, вот она там все там слушала Лещенко, Эдит Пиаф, Изабелла Юрьева у нас была, там Валерий Агафонов, то есть пластинки такие. И я, в принципе, то, что я знаю эстраду советскую, это благодаря маме исключительно. Тань, какое у вас было детство? Да, нормально, кстати. Меня, я хоть и, в общем-то, воспитывали, в такой строгости, как относительно держали, но... Ну, строгости били? Нет, не били, но как-то достаточно было воздействия словом. И то, что я все-таки закончила музыкальную школу несчастную, говорит о том, что я слушалась родителей. Вы пели в переходах? Нет. Я пела на даче, на шоссе, потому что как-то вокруг леса и в шоссе такое, я помню, идем вечером, с девчонками гуляем, звезды, и я там озеро надежды, все как есть, прими. Мальчики даже вздрогнули меня, а мне захотелось прям, чтобы это было так. А в школе вы как учились?
Самое интересное, что когда я как бы уже потом стала артисткой, я почему-то сказала, что я очень хорошо училась. Я нашла свой аттестат, у меня такая там куча троек. Вообще кошмар, я вещи такие говорю ужасные. Дети мои посмотрят и скажут, чем мы хуже. Вот, ну, и честно скажу, школу я не любила. Так, и вот вы с этой гитарой, с хорошими народными, между прочим, песнями, да, и вы могли бы быть Надеждой Бабкиной. Или Жанна Бичевская, например. Да, или Жанной все-таки Бичевской. Тоже разница есть большая. А вам, кстати, кто больше симпатичен? Ну, как-то мне Жанна Бичевская, я с детства ее очень люблю. Вот, вы могли бы быть Жанной Бичевской, но вы поступаете в группу «Летний сад». Ну, как поступаю? Так судьба сложилась. Какая-то случайная встреча моего преподавателя, где я училась тогда в, как мы называли, музыкальном ПТУ, школа-студия при мюзик-холле Ленинградском. И Михаил Эмирович Вайман, мой преподаватель в студии, встречает в метро Николая Тагрина. И как бы они договорились, что Коля там с другом своим придет в студию, посмотрит меня издалека. Я помню этот момент, это прекрасно, когда Коля очень такой он интеллигентный, очень воспитанный. А как бы его друг, наш гитарист, впоследствии ставший Саша Потальнов, он такой, ну, так сказать, как бы правильно слово подобрать, попрямее, что ли, не знаю. И я помню, мы сидим, это был вечер, мы как бы заканчивались уже, ну, в принципе, к концу подходили занятия. И кто-то, я смотрю, кто-то заходит Михаил Эмирович, и два таких молодых человека. Первый был Коля. Коля как-то вроде смотрит, но он не мог прям посмотреть, но неудобно было. Видимо, Михаил Ильич ему сказал, там девочки сидят, одна вот беленькая, это вот, значит, вот Татьяна. И он как-то немножко стесняясь, а за ним заходит Саша, значит, вот так просто, и просто поворачивается резко в нашу сторону, и реально прям пришел на смотрины. Причем я реально четко помню этот момент, сколько лет прошло. Вот, ну и, в общем, мы познакомились, и, собственно говоря... Вот, вы должны были что-то им спеть, Нет, писать? ничего, просто мне показали издалека. Вы должны были выглядеть как девчонка из девчачьей группы. Я вообще, то есть как я выглядела вообще, это отдельная история. Мне просто показал Михаил Ильич издалека, чтобы, он говорит, только не в стенах мюзик-холла, чтобы, не дай бог, чтобы он с работы бы вылетел. Что еще там, студентку как бы сватает в какую-то там как бы параллельную какую-то деятельность заниматься. У нас нельзя было даже подрабатывать в массовке где-то. Нам платили стипендию 20 рублей, но я жила с родителями, а у нас приезжих было много, которые тоже не имели права абсолютно. Вот где-то, вот, ну, такие были правила, не знаю почему. А вы должны были стать артисткой мюзик-холла. Да, я прям реально, когда я поступила в студию, я была самым счастливым человеком. Потому что я думаю, я буду, во-первых, на сцене петь, во-вторых, за границу ездить. То есть все, прям все желания, какие можно вообще. Там, все. Летучая мышь. Да, не, ну, я, честно говоря, нет. Там, на самом деле, в принципе, мюзик-холл ленинградский, к сожалению, сейчас его уже нет. Мюзик-холл, это вообще был Мулен Руж, на самом деле, настоящий. Потому что там были и акробатические номера, очень такие красивые, зрелищные, красочные, и балет красивый, кардебалет. Причем там была линия 1,75 м обязательно, чтобы все там девушки все были просто все такие... Вокалистки тоже очень красивые, очень голосистые. Там какие-то невероятные костюмы шились все время, причем все так сверкало, блестело. И поэтому Михаил Эмирович показал издалека, вот она. И там уже где-то за периметром уже мюзик-холл, уже знакомьтесь, делайте, что хотите. И, собственно говоря, вот ребята меня увидели, запомнили. И потом уже я выходила, когда из служебного ухода, они меня на машине ждали. И я побежала на трамвай. Вот и Коля, его послали как самого симпатичного знакомиться. Подошел, там, ну, как девушка... Это Тагрин, который станет потом вашим мужем. Да. То есть, я говорю, вот настолько это так интересно в жизни все происходит, ничего случайного нет. Вот все как бы абсолютно, как бы, на все судьба своя, все предначертано уже свыше, я уверена. Вот. Вы сказали, что то, как вы выглядели, это отдельная история. Как вы выглядели? Во-первых, когда я там, ну, так сказать, не в кадре, но на самом деле и сейчас то же самое. Вы меня не узнаете, если я пойду просто где-то в магазин выйду там или куда-то. Я просто совершенно... Мне главное, чтобы было удобно. Удобно, тепло, нигде там не дуло, чтобы закрыто было, чтобы, не дай бог, там горло не заболело, и насморк никакой. Что, прям в платочках? Платочки, да. Ну, сейчас какой-то шарфик, там шапка какая-то, капюшон обязательно. А тогда тоже это был декабрь, было холодно, плюс я еще была после болезни, там какой-то, то есть я просто реально, у меня был бухайк еще только затянутый таким поясом, кушаком каким-то. Я как матрешка была какая-то, не знаю, как это, кукла, неправильно сказать, нет, это начальник. Такая вот. Баба-начальник. Баба-начальник, да. Какие-то дутые сапоги, чтобы тоже тепло было. Вот это обязательно платок, шаль такая огромная, чтобы тоже вообще вот так все замотано. Вот так еще, чтобы дышать тоже в него, чтобы не морозным воздухом. Как-то сумку через плечо. И реально я почесала бегом на трава. Я думала, что у меня трава идет. Подходит сзади Коля, там Татьяна, я говорю, да. Я его узнала, чтобы заходил к нам, поэтому не испугалась. Вот, типа, я вот там, Николай, вы не хотите записать песню? Я сейчас говорю, хочу. Первый раз в жизни на студию, конечно, хочу. Вот вы не хотите, мы вас довезем, вот у нас машина, как бы, мы поговорим. Я говорю, да, хорошо. И я подхожу, вот в этом виде практически, подхожу к машине. А там сидел
третий участник, ну, как бы четвертый потом. Это же остался. вообще как похоже на какую-то очень бандитскую Нет, историю. все было очень прилично. Ну, во-первых, я его уже видела, что он Ну да. выходил. То есть он знаком с моим преподавателем. Это явно какой-то не маньяк какой-то с улицы, непонятно. И когда я подошла к машине, а в машине сидел Андрей Боголюбов, клавишник, который потом впоследствии написал песню «Не плачь». Ну, это уже там было через год. Он тоже был симпатичный, как и Коля. Ну, там такие подбирали все. И он был таким знатоком женской красоты, что называется. Надо сказать, что до меня еще несколько солисток так просматривались. Одна была очень худая, вторая была очень маленькая, третья была там еще какая-то. То есть и тут, и другая, это вообще... А мне нравится вообще принцип отбора в музыкальную группу. Слушайте, 90-й год, декабрь 89-го года. Тогда что там, даже, я помню, такой термин был «смотрибельное». То есть, чтобы там не столько как бы поешь, ну, в принципе, тогда, по тем временам, я так вот думаю. Хотя сейчас, на самом деле, взять там Виагры какие-нибудь, это то же самое, там, в основном, главный критерий, там вот это все. А там уже хоть ты как Эдит Пиаф поешь, если ты выглядишь как Эдит Пиаф, я думаю, в современной, наверное, ну, вряд ли как-то вот получилось бы так. Хотя фиг его знает, не знаю. Ну и, короче говоря, я подхожу к машине, сидит Андрей, который сначала там, это очень какая-то там маленькая, это худая, это... И когда подошла я к машине, он говорит, вы что, издеваетесь вообще? Ну там просто, страх божий. И сели в эту машину, и Коля, как он так говорит, вот там, а кто по гороскопу? Я там стала говорить, я по гороскопу. А это какое значение имеет? Вот для Николая это было очень важно, потому что, как бы, я так понимаю, что он был знаток женщин, у него уже было 2 брака за плечами. И он, наверное, очень как бы... Ну, и когда он узнал, кто я по знаку гороскопа, он говорит, ой, замечательно, здорово, Кто погода. по знаку гороскопа, может, тоже... Я рыба и петух. Так, хорошо. Я помню, сказал, ой, петух, это хорошо. Я говорю, какая разница, главное, что пела как не петух. Реально я не понимала вообще, о чем разговор, вообще к чему. Ну, я там что-то, в общем, Саша этот Порталев, говорит, поставил, говорит, там, Сисикич, ты можешь как Сисикич петь? Я говорю, там, нет, вот это. Я говорю, я не... Ну, в концовке у него такие были. Я говорю, так не могу. Cause you were young, you were right then, you are wrong. Думаю, я по-своему могу. Ну, какие-то странные такой разговор завязался. Ой, вы могли бы как Блонди петь. Может быть. Но причем, как бы, они еще не слышали вообще, в принципе, как я пою, что я пою, вообще, что я себя представляю. И мы договорились на следующий день у Коли дома, уже у него там инструмент стоял, как бы встретиться, и чтобы они как бы поняли, что к чему послушать. Вот, и я пела тогда песню «Горницу». Мне она очень нравилась, причем у меня была своя интерпретация, у меня было развитие. «Горница» — это какая песня? «Горница моей светло», вот это, Морозова. И я помню, что как бы начало в одной был тональность, потом в другой, там модуляция, какие там в моих фантазиях вот добавление инструментов. То есть сначала там просто там рояль или что-то, потом там какие-то бас, потом гитара, потом удар. Ну, то есть все какое-то развитие какое-то. Вот. И как бы я им понравилась. Я помню, даже пришла вторая жена Коля домой, и Саша говорит, Рита, послушай, как Чекайфова поет. Тоже вот это я запомнила всю жизнь. Ну, так как-то приятно было. Вот, и, собственно говоря, мы решили, что все, мы едем на студию записывать А что песню. в тот момент у вас в плеере было? Вот как Сиси Кетч вы не хотели петь. А как Bad кто? Boys Blue, Так, Modern Talking. так, Все. все. А девочки? Девочки, нет, Сикич мне нравился, просто я поняла, что я вот так, ну, мне концовки вот эти у меня такие вот какие-то хвостики, но мне не получится просто, я не пародист, мне не знаю, я по-своему, да, спела бы. Думали ли вы когда-нибудь о том, что если бы вот не эта встреча с Тагриным, если бы не летний сад, то ваша жизнь могла бы сложиться совершенно по-другому? Конечно, она бы и сложилась по-другому. Я не знаю, было бы это хуже или лучше, но, конечно, было бы по-другому абсолютно. Все это происходило. Я думаю, что я бы, наверное, какое-то время пела в мюзик-холле после окончания студии. Потом не знаю. Вообще не знаю. Но это, на самом деле, как история не терпит сослагательного наклонения. Правильно сказать, наклонение, да? Вообще, в какой-то момент, где-то, наверное, году в 94-95 мне очень нравилась рок-музыка. Мне прям казалось, что вот прям идеально, особенно баллады какие-то. Ну вот мы между собой обсуждали, когда вас ждали, что Татьяна, она должна была бы петь, она должна была стать женским лицом нашего русского рока, которого не было, на самом деле, в начале 90-х, ну за редким исключением. Там Настя Полевой, Ну Умки. да. Ну, так получилось, Янки. что вот Коля как бы вот решил сделать такую поп-группу. И тут же не то, что... Они железно решили сделать попсу. Да, только исключительно танцевальная музыка, развлекательная такая для молодежи. То есть, короче, люди хотели заработать просто денег. А правда, что Гребенщиков хотел написать для вас песню? Хотел, да. Не знаю, как сейчас, но тогда очень так с уважением относился. То есть он как-то вам посылал приветики? Я просто читала в журнале в каком-то, ФУЗ, что ли, он написал, что
русская музыка настоящая, что такое. Он говорит, русская настоящая музыка – это что-то ранее Татьяна Буланова, как-то вот так вот. Ну, типа такого что-то было сказано. Мне было очень приятно читать, конечно. А какую бы его песню вы спели из существующих? А я испела уже тоже так же вот в этом проекте полковник Васин, который… Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей. Пора вернуть эту землю себе. Ваше сотрудничество с группой «Ноль», ваш кавер на кино, ваш кавер на Это уже… «Одинокую птицу» Бутусова. Это все благодаря такой Андрей Федечко, это петербургский фотограф, и он же еще и музыкант. Он вообще выходец из Западной Украины, и у него и группа «Социхмария» называется, «Соцточки» в переводе с украинского. И он говорит, что, ты знаешь, у меня, говорит, вот как бы такой проект, рокеры наши именно, питерские в основном, записывают песню только исключительно на украинском. Я знаю, что Эдмунд Склярский, он сказал, что на польском запишет. Но это тоже, в принципе, близко как бы. Попробую на украинском. Я говорю, ну давай, мне это интересно всегда. Я вписываюсь сюда во все, вот что-то такое, что вот необычное, для меня это в кайф. За Новым роком, за Новым роком. И получилось так, что когда я уже была на записи, ребята готовили, как раз готовились к концерту, как-то был большой концерт в Питере, группы участвовали, пели песни кино. Ну, там, к какому-то приручению. По-моему, кинопроба называется. Да. И они тоже готовились, и был минус у них. Вот, а давай попробуй вот печаль вот эту. Я говорю, давай, тем более песня так нравилась. И просто мне повезло, что я записываю быстро. Я как бы программу обязательно записала на украинском. Я говорю, давай вот это. Вот получилась так «Одинокая птица», потом с Чижом, вернее, Чижа песни 2, по-моему, я записала. «Пикника», «Иероглиф» тоже мне очень нравилась, красивая очень песня. Ведь имя мое, иероглиф, мои одежды, залатанные ветром. А его директор был директором еще и Чистякова Феди. И, короче, у Чистякова, там, по-моему, 30 лет был в группе «Ноль». Позвонил мне, значит, директор «Ноля». И говорит, Таня, вот так и так, вот, вы не против, если, значит, как бы записать песню, вот Федя хотел бы? Я говорю, да. Я хотела эту «Курю» спеть. Он говорит, нет, вот он, как бы, он вам предлагает вот эту про кошку. «Человек и кошка». Я говорю, ну, давайте. И, в общем, мы записали «Человека и кошку», тоже, ну, как бы, нормально получилось. Да классно и потом получилось. мы пели и в Москве, кстати, Red, по-моему, клуб в клубе. И здесь у нас тоже выступали вместе. Человек и кошка плачут у окошка, серый дождик каплет прямо на стекло. Подождите, Михаил Козырев, продюсер нашего радио и основатель его, говорит о том, что примерно как раз в середине, в конце 90-х у него была идея создания проекта «Табу». Это нет, там тоже другая была история. Мы записывали альбом с Олегом Молчановым, «Стая» назывался. Студия, на которой мы выпускали «Айсберг», по-моему, называлась она. И там была Алена Михайлова, как бы все этим заведовала. И она говорит, слушай, говорит, давай попробую. Изначально ты сразу так не поймешь, что это я пою. Там еще «Ветер, пей, я». А я прям кайфанула так немножко на этой песне. Ветер пей. Я говорю, давай я Козыреву покажу, на наше радио отдаю. Я говорю, да меня в жизни меня близко не подпустит. Она говорит, попробуем. Показали Козырева. Он говорит, кто это? Просто реально, причем «Табу» придумала я название. Таня Буланова, «Табу». Ну да. «Табу». Ну да, там еще близко тоже «Тату» было. Но дело не в этом, а именно просто вот как такое название не мое, ну, не с моим именем связано. И Миша говорит, кто это? А я говорю, да, девочка, она на Урале живет, как бы, срочно, у меня есть альбом, это вообще супер. И он даже потом меня пригласил на интервью, потому что я от того, что как его провели, так вот, как бы, он сам не ожидал, что как-то все это так еще не узнать. И, собственно говоря, вот «Табу», ну это буквально, говорю, одна песня, один клип, там даже не, это как, ну, как прикол, как шутка такая. Ну, ходил даже слух, что вас звали на нашествие. Нет, не звали. Не звали на нашествие. Летит твое лето, зажигалки, такси, пистолеты. Чем вы можете объяснить свою довольно большую популярность среди людей, которые не застали вот, пик, да, вашей славы? Не 90-е, не 94-е, не 95-е, которые родились сильно позже, но знают ваши песни, и вы у них популярны, при том, что они, например, ненавидят попсу. Я не знаю. Ну, вы это чувствуете? Ну, да. Может быть, не знаю, как бы я никогда не рисовалась, никогда там не красовалась. И в принципе, что, ну, это, опять же, не высокопарные слова, на самом деле искренне говорю. Искренне все и очень естественно. Поэтому, может быть, вот это вот кого-то подкупает, не знаю. Может, не хватает этого.
Вообще трудно сказать, я не знаю. Ну, любого хипстера там маленького спроси, или там миллениала, он Да? споет, конечно. Приятно. Он скажет там «не плачь», да, и все знают слова. Приятно. Есть какая-нибудь дискотека, которая переходит уже... А сейчас в ТикТоке какие-то ясные светы, ему наглядно там тоже какие-то занимают места, где-то тоже крутят, там какие-то снимают клипы. Правда, приятно очень. Я без тебя словно во сне горю, я без тебя словно в огне прошу, я напиши весточку мне, хоть строчечку ты напиши. Ясный мой свет, ты напиши мне слезою дождя на мокром окне. Ясный мой свет, ты напиши мне весенним лучом на белой стене. И с какой песни вы выстрелили? «Не плачь», конечно. Но «Не плачь» появилась уже, записали мы ее 1 декабря 90-го года. Что-то я четко прям запомнила. А все-таки, наверное, о нас узнали вот так. Это лето 91-го года. В Петербурге проходил фестиваль «Шлягер», на котором мы неожиданно даже для самих себя получили гран-при. Вообще реально неожиданно. Никто нас не знал, кто там, что-то. Меня вообще там мои коллеги, музыканты, звали «Чума в юбке». Я просто в юбке такой ходила. У меня еще кудри вот эти еще были. Почему «Чума» не знаю. Я так сейчас достаточно скромно вела. Вот. И, собственно говоря, после этого уже признали. Потому что поначалу там Коля приходил к редакторам Ленинградского телевидения музыкальным. И там одна редактор говорит: я вообще не понимаю, мальчик и девочка поют вообще, что это такое, барабаны как-то в унисон. Вот формулировка такая была. Вот. Ну, в общем, как-то так не очень было. А потом, когда мы получили уже какую-то награду, такую признанную, причем награда была исключительно благодаря зрителям, которые отдавали свои голоса в виде листочков в фойе Октябрьского зала, при входе висели, короче, Боже мой, какой СМС-голосование. старый, да, Так, естественно, прошлый 91-го никого не было, ни телефонов, ничего. Но это зато было честное прям голосование, так приятно было. Что не 5 человек в жюри, которые вот сидят там какие-то объективно, кому-то нравится, кому-то нет, а именно люди голосовали, ну, как бы сейчас сказали, там, рублем, кассой, кидали вот эти бумажки за того, кто нравится им. И у нас мы абсолютным большинством, там, по-моему, 2000, что ли, набралось вот этих бумажек в нашем пакете. Помогла, А телепремьера где была? Вот телепремьера, на которой вы плачете. Наверное, на «Шлягере». Но это было Ленинградское телевидение, там как бы тогда оно было практически до Урала, по-моему, если даже не дальше. Вот, ну, наверное, там. Почему плачете? Вообще, почему, когда ты песню поете, все время плачете? Не все время. Не все Сейчас время. уже перестали? У меня есть песни, которые я знаю, что буду плакать, причем это четко. Это «Любимые цветы» и песня про маму. Это вот я знаю абсолютно, даже в концерте, когда я ставлю, я пытаюсь их там, ближе к какому-то моему там, перерыву, чтобы там, себя в порядок привести, потому что это все не очень эстетичный вид. Вообще, на самом деле, когда я плачу сейчас, в принципе, я слез стесняюсь. И поначалу это было прикольно, что вот никто не плачет, а я плачу. Потом где-то через год я поняла, что это надо с этим заканчивать, потому что как-то совсем этого не знаю. Но слезы иногда предательски все равно выходят. Ничего не сделать. Будет все у нас хорошо, будет все у нас хорошо. Бывает, кстати, я однажды помню, как-то мы выступали в гей-клубе, кстати. А там очень эмоциональная публика. И очень так принимают сюда. Я, кстати, очень люблю выступать. Хоть мне там кто-то звал, я говорю: нет, мне с удовольствием. И я помню, где-то такая большая сцена такая была с занавесом. Открывается занавес, и там просто шквал. Еще я рот еще не открыла, а уже шквал каких-то просто аплодисментов, там бурные какие-то эмоции. Все это. И я реально расплакалась от того, что вот такой прием. Но с вами плакала вся страна, все женщины страны. Часто ли к вам обращаются за советом? Вот он бросил, он ушел, он такой, он сякой. Если честно, никогда. Не знаю почему, но да, мне кажется, таких советов давать, глупо, как минимум, потому что, как человек ушел, значит, что-то закончилось, что-то прекратилось. Я одно могу сказать, я вот, например, такое выражение «бороться за любовь», я считаю, что это неправильно. И если она ушла, любовь, то, значит, просто ее отпустить, и за это бороться совершенно глупо. Бороться за жизнь, наверное, можно, там, за какой-то, только не за любовь, потому что любовь – это такой момент, который, во-первых, человек сам, нельзя влюбиться вот так, я люблю сейчас, я влюбился, или вот я разлюбил. Если это произошло, то это от вас ничего не зависит. И бороться это, как минимум, глупо, мне кажется. А за женское счастье? А смотря для кого что счастье. Для кого-то счастье, там, не знаю, богатого какого-то мужчину найти, а для кого-то счастье много детей родить. Если по возможности не получается родить детей по здоровью, значит, надо бороться за здоровье, наверное, там как-то, и пытаться это сделать. Раз уж мы затронули тему, меня все время ужасно задевает, что в русской попсе огромное количество людей самой разной ориентации, но при этом
когда дело доходит до дела, они дают либо какие-то странные фальшивые интервью, называя своего партнера своей возлюбленной женой, да, и как бы вся история честная, но только пол переменен. Ну, это можно понять абсолютно, потому что, во-первых, до недавнего времени так относительно за это вообще сажали. Ну, это когда был-то? Ну, неважно, память-то осталась еще. Так. Вот. А во-вторых, ну, это понятно, что это какое-то порицание, это не такое, как все. Ну, и потом, опять же, это есть, ну, какие-то есть очень много гомофобов. Вот. Поэтому я могу понять, что никому не хочется быть каким-то изгоем или там, чтобы сразу на тебе крест так поставили. Так он такой вот. Так мне кажется, что чем больше людей об этом расскажет, тем меньше шансов того, что их загонят в какой-то гетто. Ну, вы поймите, что это человеческие такое как бы опасения, страх. А если не загонят? Или там, а если наоборот штыки примут, и как камин-аут совершил, и все, и народ не пойдет на твои концерты вообще, потому что ты голубой. Или там, не знаю, там наоборот. Ну как не пойдет? Если они тебя любят как исполнителя, так они пойдут на твои концерты не по паспорту. Я не знаю, я могу что-то теоретически рассуждать. Хорошо, внутри поп-тусовки это обсуждается? Ну как, поп-тусовки нет, конечно, как бы все знают, это понятно, вот, но как бы это не порицается, не одобряется. Ну, об этом не говорят, в принципе. Ну, но на внутри как бы вот сценических всяких дел не бывает, что кого-то ущемляют именно из-за этого или наоборот, кому-то дают зеленый свет? Нет, наверное, какие-то, если есть там, то ты с кем-то где-то что-то у тебя, ну, мягко говоря, любовь. Наверное, человек, если влиятельный, то он поможет как-то тебе пройти. Такое, наверное, может быть. Ой, Тань, вам кто-нибудь помогал пройти благодаря отношениям? Нет, к сожалению. Ну как, если не брать моего мужа первого, Так. то нет. А как вы с ним поженились? То есть вы приходите с ним знакомиться, у него есть жена Рита, которую он вас показывает, а потом бах, и его женой становитесь вы. Потом получилось так, что я к этому не имею никакого отношения, там, никого я имею в виду. Он на вас женился? Нет, он уже со мной потом. Я к тому, что к их разводу и разрыву я никакого отношения, слава богу, не имею, там бариханет на мне. Но у них это все, мы познакомились в декабре, а у них как-то все к июню, ну, как это разлад, причем они там уже как-то плохо уже, я так понимаю, жили уже несколько месяцев. И в июне они решили подать на развод, просто совершенно Коля ни знаков внимания не брали, никаких, ничего. Вот они развелись, и в июле у нас вот так случилась такая вот романтическая история. А он уже был свободен. Ухаживал. Ну, как-то я помню, что поехали к нему на дачу, и, в общем, ну, как-то вот так все. Так вот. Я поняла, что я человеку не безразлична, так скажем. А вообще Но на дачу, я сразу могу сказать, просто на дачу, потому что я настолько в пуританских взглядах и воспитании, что там до свадьбы ни-ни. Не, просто звучит как раз ужасно неромантично. У вас было вообще в жизни какое-нибудь романтичное, невероятно неромантичное Вот свидание? Свидание одно. Ну вот сейчас у меня такой романтический период, вот когда как бы вот человек, мужчина любимый, он как-то устраивает какие-то такие вот приятные очень вещи. Причем я там в свои, там, черти сколько лет, я не ожидала, что на меня может такое произвести впечатление вообще и сработать как-то. То есть... Когда какая-то забота, когда я понимаю, что человек неравнодушен к моей судьбе, там, не знаю, к моим песням каким-то, не знаю, к моим событиям в жизни происходящим. Это очень здорово. Вот это, наверное, романтика, а не там свечи какие-то и что-то еще. Ну а какое-нибудь такое свидание, которое потом невероятным образом закончилось? Ну, такого не знаю. Ну, в принципе, все свидания невероятным образом заканчиваются. Теперь, когда я уже стала взрослой, и мне все можно, все хорошо. Так, ну, она открыта. Ну, в принципе, я помню код, вот, работает точно. Пальцы помнят. Пальцы помнят. Тут сколько я прожила? Сколько времени вы здесь прожили? 12 лет. Это черный ход, на самом деле. О, тут сделали ремонт. Покрасили все. Вон мои окна. Это теперь... Где ваши окна? А вот 3 вот. Это 2 кухни, и это спальня моя. Они выходят четко на ту втором стену. этаже. Да. И вид у вас был туда? Ну, да. У меня вообще на 2 стороны было, на линию и сюда. Угу. Вид, конечно, такой не самый, наверное, интересный. Я бы сказала, самый депрессивный. Ну, на самом деле, я вообще Васильевский остров, у меня начался здесь мое жилье с первого замужества, 91 год. И я могу сказать, что я прожила совершенно в другом, как бы, детство провела и в юности вместе. Это где? Такого не было, на Охте. А Ухта, как бы это окраина получается? Ну, уже, в общем-то, нет, ну, как бы, ну, не центр. Ну, такой, как бы, да, это дома уже такие, там, брежневского периода, такие не хрущевские, а брежневские.
И там, конечно, такого вот не было, вот такого колодцев, ничего, то есть такой как бы простор, там все. У меня комната была с видом на площадь Красногвардейскую, там трамваи, троллейбусы, автобусы, такое движение, машины. Мне очень нравилось. И я помню, когда я в школе как уже жила в квартире и смотрела на вот это как бы в колодец, было немножко так как грустновато, так скажем. Какие-то мысли лезли, какие-то размышления философские, там что-то. Ну, вот так вот сидишь, вот, во-первых, вспоминаешь, что сколько лет этим домам. Это дом 13-го года, начала века прошлого. И я представляю, сколько тут в блокаду пережил. Вообще говорят, что в этом доме жил художник Добужинский. Не знаю, сколько это правда, но такая версия есть. И просто сколько тут было пережито, сколько вообще людей умерло, сколько родилось, вообще сколько жизней вообще пронеслось. Поэтому, конечно, все это... А я очень к этому чувствительная такая, вот как-то вот с каким-то восприятием, там старинные вещи какие-то, все сколько человек в руках держала, там, сколько было пережито с этими вещами. Так, и вот вы съездили на дачу. Ну, мы просто поехали погулять, вот, прогуляться, потому что красивое очень место такое на озере, и просто гуляли, там, как бы, ну, в парке, так скажем. Угу. И Коля меня поцеловал. Вот как-то, и я поняла, что вот так вообще, вот оно. А вы пуританских взглядов, да? Ну, я воспитания такого, да. И я помню, что у Коли сразу, давай переезжай ко мне. Я говорю, что я родителям скажу, как я приеду? Без свадьбы-то. Вот, но я ни в коем случае не настаивала и никогда... Я считаю, это очень, как это, вот тоже, наверное, воспитание пуританское тоже дает, как бы, хорошая сторона такая, потому что мне всегда стыдно как-то навязываться или там как-то что-то... Пока он сам не сделает предложение, там, сказать, женись на мне, или там, давай поженимся первый, никогда в жизни. Я буду держать лицо вообще, с гордым видом ходить, что меня это не касается, мне это неинтересно. Вы прям настоящая русская женщина, такая вот жертвенная. Ну, русского во мне тоже, на самом деле... Нет, есть, конечно, но там много намешано кровей всяких. Каких? Ну, вообще, я как-то ехала в такси. Вот чем еще Петербург отличается? Не отличается, а как бы особенность какая-то, что таксист, просто обычный таксист, такой нормальный. Оказался экскурсоводом из Эрмитажа. Да, ну не из Эрмитажа, а мы ехали, он рассказывал про... Ну, это было лет, там, не знаю, 13-14 назад. Я села в такси, он меня узнал. А вы знаете, откуда ваша фамилия произошла? Я говорю, нет. Был такой в древности, была такая народность, хазары. Они уже их нет сейчас, именно считают, что нет. И вот князь Хазаров, Булан, он как бы оттуда. Но на самом деле, я думаю, есть что-то. Это хазары, болгары, потому что у меня папа черноволосый был, такой кореглазый. И он даже, когда там ездил куда-то загорать на юг, у нас с сине таким черным просто загар был такой какой-то. Ну, не русский явно, не славянский точно. Вот. По маминой линии какие-то еврейские какие-то есть, кровь какая-то, в общем, так что там намешана кровь. И вот такой экскурсовод, и потом как-то тогда еще была такое, ну это давно было, и это сейчас там куча всяких служб, а тогда была единая служба такси, которая вызывала все время. Я с ним часто очень пересекалась. И вот он реально ехал, рассказывал, здесь вот мать Ленина жила, здесь вот там еще, здесь вот была масонская какая-то там, ну настолько интересно, вот не просто такси, а еще экскурсия по городу. И половину я просто не знала, честно говоря, хотя я, в принципе, так историю города знаю. Ну, вы же петербурженка коренная, да? Вот вы родились и выросли в Петербурге. У вас была какая-нибудь идея переехать? У меня была идея приехать в Москву году в 96-м. Просто у меня уже появилось свое жилье тогда в Москве, и появились друзья как-то, потому что ты приезжаешь когда совсем в пустой город, ну, какой-то незнакомый, это тяжеловато. Притом, надо еще знать о том, помню, что между Питером и Москвой всегда есть как бы противостояние. Да. И если ты уехал за границу, сложились обстоятельства, ты в Москву переехал, ты предатель. Это, ну не знаю, как сейчас, но вот в моей молодости это было повсеместно, такое мнение. Поэтому, как бы, а тут уже как-то вроде так все замечательно, можно и домой приехать к себе, и друзей полно, и там и по работе удобнее гораздо. И я все, думаю, переезжаю. Я вступаю просто на перрон Московского вокзала в Петербурге. Вот этот ветер вот такой просто. А еще лето, помню, было. В Москве душно, как мешок каменный. Приезжаю сюда. Это Москва мешок каменный? Да. Ну. Ну, душно, жарко, там же, как бы, а у нас, смотрите, в Балтике ветер вот этот, свежо, думаю, нет, никогда. Опять какое-то время проходит, приезжаю в Москву, привыкаю, думаю, нет, все хорошо, думаю, надо переезжать все. Опять возвращаюсь в Питер, думаю, нет, ни за что. Я так металась где-то, наверное, года 2-3. Потом поняла, что, думаю, нет, я все-таки, вот, ну, не смогу я город так вот, как бы, оставить навсегда. Правильно я понимаю, что главные ваши хиты написаны и текст, и музыка мужчинами? Да, да. Как это можно сделать? То есть вот, мы понимаем, что стихотворение должно откуда-то из сердца, да, выходить. Не знаю. Песня «Не плачь». Еще одна осталась ночь у нас с тобой. Еще не раз я прошепчу тебе «ты мой».
Хотя вот этот человек, Андрей Боголюб, который написал, он там сейчас просто версию урезали, а еще была версия, где он там «не плачь», ну, своим голосом говорит. Да, в конце И там он есть. Да, еще «Короче, тебе постой», я помню всю эту. Может быть, тоже переживал, тоже эмоциональный очень человек. А мне кажется, что это абсолютно коммерческая штука. То есть грамотный коммерческий ход, я не знаю. Но если бы, наверное, было так, то у нас бы столько он песен написал, как бы это настолько нужно обладать гениальным таким коммерческим как бы видением. Но получилось, что он написал вот эту песню, написал песню «Как жаль». Из всяких ярких, наверное. «Только ты», такая «Только ты», хоть ты был там плохой. Но она такая, она менее, наверное, самая удачная из этих 3 песен. Как жаль, что нам не быть вдвоем. А «Сестру» кто написал? «Сестру» текст он написал, а музыку я. Ну, текст тоже Текст он, да. Ну, такой талантливый человек. А колыбельную? Колыбельную написал Сергей Патрушев, а музыку Илья Духовный. Бай-бай, усни, мой мальчик, ночь пришла, а день все дальше. Тоже история с колыбельной. Мы записывали альбом «Странная встреча», когда я была реально на 9-м месяце беременности. Я помню, приехала, записывали все в студию у Юрия Лозы. Я приехала, 9 месяцев. Я 12-го вернулись, и 19-го я родила. Ну, там уже все. И я помню, что у звукорежиссеров такой, как-то было, она спеть сможет. Я говорю, нормально, все хорошо. Вот. И была песня, вот эта колыбельная, она была «Огонек». Там далеко-далеко светит огонек, его заметить трудно, если забыть, что-то должен быть. Ну, как это только про огонек. Я ее записала, спела все, альбом прочитали, записали. А мотив тот же самый. Так это, да, и вот песня, текст «Огонек» была. Потом я зародила ребенка, когда звонит Илья Духовный, говорит, Тань, слушай, у меня такая идея, давай, говорит, может быть, напишем колыбельную вот, ну, вместо «Огонька». Я сказала Патрушеву, он типа сможет там что-то придумать. Я говорю, давай. И я уже приехала и записала уже вот эту колыбельную как бы с новым текстом. И потом зашел Юрий Лоза на студию, и как-то, видимо, так проникся, он взял гитару, причем молча, просто сел в эту комнату, эту, где записывать вокальную, и просто вот эту концовку, вот это просто, это был экспромт абсолютный, вот просто вот так. Все россияне, которые видели вас на концертах с песней «Колыбельная», были уверены, что вы несчастная мать-одиночка. Ходили слухи, что вы то ли с ребенком, то ли с куклой поете на этих концертах. Нет, конечно, никогда такого не было. Я вообще помню историю такую, мы с мамой ехали откуда-то, не помню, на такси, и таксист меня узнал, говорит, а что, правда тебя муж бросил? А мама что-то прям взъела, говорит, да вы что, такую девочку, посмотрите, разве можно бросить? Мама, да ладно, говорю, успокойся, бросил, ну какая разница? Не бросил, не в этом дело. А на колыбельной-то чего вы плакали? На колыбельной я плакала, во-первых, это были 90-е годы, я вообще не видела своего ребенка. Это какой-то, не кошмар, но, конечно, здорово, что была работа. И мы ездили там, минимум у нас 2 недели, как это, ну там, концерты. Максимум месяц можно было ездить, можно было и 3 месяца. Просто я сказала, нет, 3 я не выдержу. Максимум, вот, на что мне хватало, месяц быть не дома. Но мы приезжали на пару дней и опять дальше. Это вот было постоянно, начиная с 92-го года. То есть во сколько месяцев вам пришлось? 8 месяцев. 8 месяцев и все, и все, да. И я вот так вот, он очень страдал, конечно, как мама рассказала, что он бросал, когда видел меня по телевизору, он бросался просто, что вот под рукой было в телевизоре, у него реально был у мальчика протест, что мама его бросила. И я, конечно, тоже очень скучала, и поэтому вот эти слезы, они не то, что там меня муж бросил, а то, что я ребенка не вижу. Ну, в основном, конечно. Ну, и плюс какие-то, не знаю, усталость там, все это. Это же эмоциональное тоже истощение, когда ты постоянно, у нас было по 4 концерта в день. По 4 концерта в день? С 12 и там до 8, ну, как вот хватало. То есть утренник сперва, а потом уже нормальный вечерний концерт? Ну, да. Ну, мы, например, работали в Ямбурге, это «Заполярный круг», там вахты были, там, газовиков или кого-то. И там вот просто вот с 12 и до 8. Но это, на самом деле, в то время все, ну, как все, кто мог, так работали. А золотились ли вы? Ну, как сказать, я там... Ну, квартира, да, у меня появилась. Ну, прям, что озолотилась. Вообще, деньги и я – это такие 2 несовместимые вещи. А нет ли у вас ощущения, что вас облапошили? Нет. Вообще, я научилась, наверное, может, я изначально умела радоваться тому, что имеешь. Но, естественно, мне все равно что-то хочется большего, поэтому, собственно говоря, я до сих пор вот такая работа, там какая-то деятельность. Мне всегда что-то не хватает. У них никогда нет денег. Я постоянно, я в кредитах каких-то, в долгах, там что-то так, я как беру одну, отдаю. То есть такой вот непрерывный процесс. Я все надеюсь, что когда-нибудь и все, я никому ничего не должна, и у меня нет никаких ипотек, ничего, все хорошо. Но зато такая живость какая-то.
А кредиты у вас есть, а сбережения у вас есть? Нету. Я говорю, деньги я это вообще просто вот, ну, несовместимая вещь. Я всегда знаю, куда их можно потратить. Если вы не знаете, куда потратить, обращайтесь ко мне. Вариантов масса просто. Я настолько привыкла, то есть меня Коля приучил к самостоятельности, потому что у нас с Колей был бюджет пополам всегда. Я у него была в долг, он у меня потом высчитывал с концертов. Но это такие вот, как мне потом объяснили, это европейские, оказывается, отношения. Говорю, я не знаю, мне так было проще. Я не отчитывалась, я могла покупать, что я хочу, тратить все деньги. Я помню, возвращались месяц целый, были гастроли в Германии. Естественно, деньги я спустила все, то есть получаешь, и все. На следующий день идешь в магазин, и там какие-то, что я покупала, я уже не знаю, где эти вещи вообще, какие-то майки какие-то, фигню какую-то. Ну, просто вот это как терапия какая-то, шопоголик, что не знаю. И мы уже летим обратно в самолете, и вдруг тележка с duty-free, а я понимаю, что у меня 0,0, то еще марки были. Я у Коли заняла 200 марок, какие-то мне срочно понадобились очки. Ну, потому что нечего надеть, некуда ехать. А вы на свадьбах поете? Да. Да. Я даже однажды я пела на похоронах у Андрея Петрова. Да. И как это было? Ну так, не очень. Странно. Просто получилось так, что он написал песню, и получилось, что она его последняя песня для меня. И там попросили приехать, хотя это было, конечно, очень стоит гроб. Ну, как-то так, немножко так, некомфортно, так скажем. А на свадьбах с вашим-то репертуаром как петь? Ну, почему? У меня очень много веселых песен хороших. А, «Ясный мой свет» есть? Да, «От зари до зари», «Черемуху» там. Да нет, много всяких. Мы ненаглядны. Слушайте, я посмотрела ваши концерты за 3-4 года последние, вот список, да, вы не участвуете в этих политических субботниках. Почему? Нет. А я вообще вот совершенно против политики. Вернее, не то, что против, я ничего в этом не понимаю, во-первых. И я считаю, что в том, что я не разбираюсь, как я могу что-то там говорить. Ну, есть какие-то моменты, но это не политические, так и сказать, общественные какие-то, наверное. А политика, мне кажется, это темный лес вообще. Это нужно быть каким-то таким вот просто, не знаю, змеем таким хитрым, чтобы вот в этом разбираться еще и что-то пытаться там как-то... А вот смотрите, у вас кредит, а если вам предложат денежку, а вот ты, Татьяна, спой за Конституцию. Конституция. Я уже в процесс. А вы уже, да. Да. Денежка нужна. Да нет, ну как-то есть какие-то такие моменты, ну, там деньги деньгами, а, ну, как это сказать, совесть совестью, не знаю. А вот в концертах тут сейчас все вместе спели песню любимую «Не оставляй». Беларусь? Да, про Беларусь. Да, меня тоже приглашали, честно говоря, но у меня не получилось по времени. А так вы спели? А так вот, ну, у меня были какие-то такие какие-то сомнения, но как бы и не получилось, думаю, и ладно. При этом вы всегда поете на день ВМФ в Петербурге. Ну, это святое дело. У меня папа военный подводник был, поэтому для меня это праздник такой, ну, вот родной. Последнее, заключительное воскресенье июля – это святой праздник. Для меня, правда, День военно-морского флота – это особенный праздник, потому что я дочь военного моряка, я сестра моряка-подводника даже, я сестра военного моряка. Поэтому каждый раз, в последнее воскресенье июля, для меня действительно, правда, немножко так со слезами, даже немножко на глазах. А правда ли, что когда ваш папа уходил из жизни, он слушал кассету с вашими песнями? Да, на диктофоне. И до сих пор диктофон с этой кассеты лежит, так мы его и... Как бы я не хочу, как вот он как остановился, так и вот на этом месте вот так и все это и есть. И вы не знаете, где он остановился, на какой песне? И не хочу. А вы папина дочка? Ну, и папина, и вообще, в принципе, и мамина. Родительская, так скажем, наверное. А вот интересно, вы человек интровертный, да, в принципе? Да. Я вот только сейчас поняла, что мне, чтобы как-то там подготовиться вообще к общению с публикой, мне себя нужно настроить, именно подготовиться. Как вы себя хотя бы даже первое время заставляли выходить на сцену на такие большие залы? Ну, первое время мама мне наливала вот в детскую баночку питания вот столько водки. Но я так понимаю, что это такой эффект плацебо был, что с такой вот немножко вот как бы там ничего не будет. Но я выпивала, я шла в туалет, выпивала, и мне казалось, все, я готова. Люди за кокаином так ходят в туалет. Да, нет, я в вашей индустрии. Через какое-то время я поняла, что если я так буду, я же профессиональная артистка, а если я буду с этой водкой так каждый раз, то я так сопьюсь. Думаю, нет, я буду над собой работать, бороться. И, собственно говоря, перестала, ну так, как бы выходили. На трезвую голову абсолютно. Слушайте, а если вы пели там по 4-5 концертов в день, работаете ли вы под фонограмму? Бывает. Бывает, что если заболела, нельзя петь.
Причем я предупреждаю, особенно сейчас, ну, как бы тогда там этого не было, а сейчас, когда много очень всяких заказов таких, как это сказать, господи, слово? Корпоративных, да. То я предупреждаю, что я вот болею. Ничего страшного, ну, как бы организаторам проще пойти на это, чем отменить что-то там, какие-то неустойки или как-то. Но, честно признаюсь, я не люблю. Во-первых, мне как-то неуютно себя чувствую. Непонятно, как это все. Потому что когда ты поешь, ну, поешь и поешь. Даже если там бывало, там, когда начинает минусовая фонограмма прыгать где-то, ну, понятно, что я пою живьем. А когда вот, не дай бог, там плюс какой-то, то это уже так не очень приятно. И потом это скучно, на самом деле. Почему большинство артистов российской эстрады, ну, поп-эстрады, поют под фонограмму? Ну, не большинство. Мне кажется, сейчас как раз пошла тенденция, что поют все-таки живьем. Во-первых, сейчас, вы знаете, хочу сказать, в 90-е годы, я вот сейчас сравните, если всего-то прошло, там, не знаю, 20 лет. Ты приезжаешь раньше на гастроли, ну, куда-то там на площадку, там стоит, ну, в лучшем случае Тесла, если стоит аппарат, это ВЛО. А так, в основном, какие-то там самопальные, какие-то там, какой-то местный умелец спаял, там что-то, какой-то микрофон непонятный. Радиомикрофон в принципе не было вообще. Ну, какое-то что-то есть с проводом, и слава богу. Сейчас там у тебя обязательно 2-я линия мониторов, 3-я линия мониторов, там, ИНР, это вообще, когда ты себя слышишь, тебе никто не мешает, там ничего не заводится, никто, там, тебе барабанщик по башке не бьет сзади этой бочкой. То есть это вообще сказка, а не работа, поэтому почему бы не петь живьем? В какой момент вы почувствовали, что вот этот пик популярности спадает? Наверное, где-то в 2000 году. Но на самом деле как-то я пришла к выводу, что все время быть наверху тяжело. Ну, для меня, по крайней мере. И мне обязательно нужно, чтобы вот такие вот были, вот график такой. Отдохнул и там опять с новыми силами что-то там интересное сделал. Ну, есть же какая-то обида, да, что вот ты был... Нет, абсолютно. Абсолютно нет. Это нормально. И я не знаю такого артиста, который бы вот, ну не знаю, если, может, вы мне скажете, который бы прямо там, он появился там в 91 году, и до сих пор сейчас он просто, вот, ну нет такого. Все равно какие-то есть провалы. Но... У нас всегда есть Алла Пугачева. Назовите мне ее последнюю песню какую-нибудь, вот яркую. Сейчас скажу что-то про свободу. Вот что-то я тоже не помню. Пользуетесь ли вы новыми технологиями типа ТикТок? Есть у вас ТикТок? Нету ТикТока. У вас есть Инстаграм. Инстаграм, да. Но вы его, по-моему, ведете из-под палки. Я считаю, что во всем вот баланс такой, равновесие в природе. Я не активный пользователь соцсетей, но у меня есть действительно огромное количество фолловеров, так скажем, фан-сообществ. И в Инстаграме, и где-то, и в ТикТоке даже в том же. И поэтому как-то, ну, не знаю, может быть, потому что я не активно, кому-то хочется больше, может быть. Но все равно, в любом случае, это очень приятно. Спасибо большое. А заведете себе аккаунт в ТикТоке? Нет, неохота. Да я знаю, что я не буду этим заниматься просто. Мне просто лень. Тупо, честно. Очень. Хотя это неправильно, конечно. Да, как вы собираетесь ипотеку выплачивать, если вы ТикТок не заведете? Буду петь. Немножечко петь еще где-то. По старинке. Немножко шить, да. В какой момент вы познакомились с Радимовым? Как это произошло? Это произошло в 2004 году. Мне позвонил журналист, работавший в газете «Наш Зенит». И он говорит, вот, как бы, была такая рубрика «Звезда звездой говорит». Там, по-моему, Шнуров с Киржаковым то ли общался, то ли хотел пообщаться. Вот. А Владислав Радимов сказал, что он хотел именно с вами пообщаться. Честно говоря, я как-то у меня о спортсменах, да простите меня, спортсменам было какое-то отношение такое и мнение такое, что вот они вот какие-то такие, ну, спортсмены. Вот я говорю, я откажусь. Он говорит, а вы знаете, он мечтал бы именно с вами. И что-то я представила такого футболиста, такого бедного, который я хочу с вами Булану поговорить. Да, мечтает. Что-то мне жалко стало, ладно, давайте. И вот мы встретились, мне оказался на самом деле очень такой неглупый человек. И, в общем, и мы проговорили часа 2, наверное. И я могу сказать, наверное, благодаря ему, потому что я вообще не знала, что спрашивать. Ну, когда, ну, неинтересно. Вот на следующий день он написал смс-ку. Ну, как-то стали по смс переписываться, так вот и получилось. Через полгода, в общем-то, у нас прям такой опять романтик случился. Вы единственная женщина в истории российского футбола, в адрес которой фанаты кричали оскорбительные кричали. Да, причем нескольких клубов. Я горжусь этим. А почему? Да кто же знает их? Спросите у них, я-то знаю, что... Не, ну просто много футболистов, много на ком женаты, в том числе и известным. Значит, известнее меня нет никого. Да простите меня, Радимов, все-таки он не самый крутой футболист в нашей стране, чтобы прям его деморализовывать таким способом. Почему? Да, я не знаю. Я помню, он пришел, я эти матчи не смотрела, он пришел, представляешь, со Спартаком они играли,
Они, значит, там, я говорю, я пойду сейчас, я дай руководство, чтобы... Я говорю, да успокойся, ради бога. Слушай, мало ли что кричат. Я говорю, с глазами, кто это такой? Мне бы было неприятно, если бы человек, который я знаю, обо мне какие-то такие вещи говорил. А вот там просто, я же понимаю, что... Ну, так просто целый стадион орет. Да. И вот на самом деле руководство «Спартака» извинилось, за что спасибо огромное. То же самое произошло на матче с «Динамо». И тогда даже какой-то был скандал, я помню, мне звали журналисты, и мои комментарии спрашивали. После руководство «Динамо» сказало, ничего, мы перед кем извиняться не будем. А Радимов показал им... Да, соответственно, жест. Ну, в принципе, Ему я дали могу красную понять. карточку. Да. И я говорю, понимаешь, они добивались этого, и они добились. Ты просто, повелся. Ну, плюнул бы, хотя я его, наверное, понимаю, наверное, все-таки... Я вот тогда его женой была, и не так ему приятно. Плюс еще, я думаю, он, может быть, ему было неприятно, что мне будет неприятно, хотя мне абсолютно было все равно в тот момент. Ну, ладно. Ну, честное слово. Но я понимаю прекрасно, чего это делается. Когда тебе кричит оскорбление целостно. Ну, я понимаю, что это не потому, что меня ненавидят или что-то. Во-первых, это противостояние Питер-Москва, там, Спартак, Зенит, это все. А я все-таки достаточно яркий представитель моего любимого города. Мне, говорю, даже, как я, конечно, шучу, но какая-то гордость даже такая, что... Ну, гордость, конечно, не скажешь, но так. Ну, мне, честно, это было просто прикольно. Вы и Михаил Боярский за «Зенит». Да. Мы записывали интервью с петербурженкой Сэмми Джабраили. Она сказала, что Петербург – это город мертвых амбиций. Ну, кстати, похоже что-то, потому что я вообще ехала, пока думала по поводу амбиций, кстати, вот эту фразу эту слышала. Наверное, не знаю, или у меня амбиций просто нет таких, или я просто, правда, успокоилась. Но вообще Петербург – это город, когда ты, мне кажется, в Девере научишься философски на какие-то вещи смотреть и не метаться там, не знаю, не страдать излишне, воспринимать жизнь, какой она есть, и радоваться тому, что ты имеешь. Естественно, чуть-чуть мечтая о будущем. В принципе, ну, вот настолько красивый город, и вот Нева величественная, и на берегу Невы такие красивые здания исторические. Действительно, город как музей под открытым небом. Печали откуда, я не знаю даже. Говорят же, ну, как версия, что он построен на болотах, может быть, вот эти болотные испарения какие-то дают. Я не знаю. Если честно, я город воспринимаю как живой организм, вот прям чувствую его, как дыхание какого-то города, вот биение сердца, не знаю. Мне даже кажется, что если... Когда город может мстить, если его предать по-настоящему. Вот честное слово. Поэтому нет, город, я тебя не предам, никогда тебя люблю. Мне кажется, мне он помогает. Чем? Ну, поддерживает как-то, не знаю, так посмотришь на величие вот это, красоту на эту, и как-то легче становится. Вообще мне нравятся набережные. Я люблю набережную, мне нравится красота набережных петербургских, Нева, вот это все какое-то такое вот. Я, живя на Охте, где, в принципе, тоже рядом Нева, Большевский мост, кстати, там Охта-центр, который сейчас башня, должны изначально... Лахта-центр, Газпром. Лахта-центр в Охте. И вот его хотели построить буквально перед моим домом. Ну, это главный петербургский тест. Вас башня это бесит? Нет, мне нравится. Я объясню, почему. Лишат вас звания заслуженной артистки. Почему? Я объясню, почему. Я за то, чтобы развиваться. Но в Москве же построили Москва-Сити. Есть Кремль, есть вот это тут Москва-Сити. Я не против. Почему у нас в Петербурге не может быть такого красивого, хай-тековского? Тем более находится это вообще черти где, правда, это все видно, но неважно. Меня не то, что не бесит, мне нравится. Нарушена высотность. Ну, чем мы хуже Москвы? Тань, в двух ваших браках есть некоторая общая черта. После развода с одним и с другим мужем вы жили по 1,5 года все равно в одной квартире. Как это возможно? Ну, а как, выгонять на улицу, что ли? Ну, съехать самой. Ну, мне комфортно в моем доме с моими детьми. Но у Коли, действительно, у него был ремонт, и там долго такая была. Я так думаю, что ремонт... Это очень смешно. Нет, ну серьезно. Но я так думаю, что ремонт... А жили вы, Радимов и Николай? Нет, конечно. Я думаю, что не до такой степени. Нет, там получалось так, что когда Влад уезжал на сборы, я возвращалась в свою квартиру, где жил Коля. Но я спала на диване в гостиной, Коля спал в спальне. Вот. Так. Когда, Владислав приезжал, я жила у него в квартире. С случаем с Владом там немножко по-другому, потому что у него не было квартиры вообще. И когда только он делал какой-то ремонт, то ли у родителей не поняла, то ли там какой-то снимал что-то, не знаю. В общем, тоже, что я выгонять его буду. Уходи. Ну, как-то, во-первых, он не ушел бы. Вот, в итоге все, он съехал. Ну, это у вас отняло в общей сложности 3 года жизни. Ничего страшного. За что-то я, видимо, заплатила. Ну, за что можно заплатить таким образом? Это же тяжелое время.
Да, эмоционально тяжело. Ну, не знаю, у каждого, наверное, своя какая-то судьба. Вообще, если говорить так, вот я раньше в школе терпеть не могла математику, я считала, что никогда в жизни мне не пригодится. А сейчас я понимаю, что вот недаром есть это, как наука или как называется, нумерология. И вообще магия числа, она присутствует. Потому что, например, если говорить о моих двух мужьях, получилось так, что мои дети родились, когда им было по 32 года. И встретились мы, им было по 30. В общем, там тоже сколько-то мы прожили. Ну, почти там с одним 13, вторым 12 лет, да. После 1,5 года один жил со мной, второй тоже, ну, как со мной, рядом. Поэтому что-то в этом есть. В общей сложности вы 25 лет замужем в общей сложности. 13, да, 25. Ну, с перерывами. Ужас какой. Я бы хотела. Я иногда работаю где-нибудь в корпоративе серебряной свадьбы, думаю, прям так вот хотелось бы. Наверное, у меня уже такого не будет. Почему? Хотя фиг его знает, в принципе. Если сейчас выйти замуж, то через 25 лет, там уже 70. Ну, так, конечно, не так уже весело, но... Ну, никто не знает. Слушайте, я думаю, что когда вам было 20 лет, вы думали, что после 40 и секса не бывает. Я могу сказать, что после 30 я думала, что все уже там, просто уже старею и до свидания. Сейчас я хочу сказать, ого-го. Старость я считать стала очень рано, где-то 18 лет, я, по-моему, работала в библиотеке, и у меня как раз был день рождения, и 18 лет исполнялось. И по радио песня Николаева «День рождения, праздник детства». Я такая, ну все, я уже такая старая, 18 лет, и у меня ничего в жизни не получилось, все. Я хотела быть артисткой, я в библиотеке сижу, где-то еще в закрытом заведении, в военно-морской академии. В общем, ну, как бы... Я поэтому еще хотела быстрее выйти замуж, чтобы скорее родить ребенка. И когда я вышла первый замуж, а получилось так, что Коля не очень хотел детей, а мне уже было 23. И я говорю, я понимаю, что я уже, ну все уже, старородящая уже. Часики тикают. Часики тикают, да. Ну, на самом деле, какая-то, я не знаю, как это, видимо, не быстро я созрела. Еще в детстве что внутри все время боролась вот такая женщина из каких-то патриархальных стереотипов. Да, тем не менее, да, вот такого, что ветер в голове, хоп, там я пошла к Коле жить, потом я еще куда-то. У меня все время я в каких-то рамках была. При этом рамки терпеть никогда не могла. Но вот какой-то вот, как это, когнитивный диссонанс в моей жизни присутствовал таким образом. Боролась вот эта женщина и артистка, которая хотела сцены, которая хотела... распутная. Которая хотела свободы. А как вот вы избежали вот этой разгульной жизни? Потому что про вас я специально искала, значит, есть только одно сообщение о том, что нетрезвая Татьяна Буланова забыла слова. Я слова и трезво забываю. Да, я заметила. Да. Но вообще про вас нет никаких историй о том, что вы как-то пошли по скользкой дорожке порока. Мне мама еще, я еще маленькая была, говорит, Таня, ты как Золушка, вот в 12, чтобы дома, там, я помню, говорит, можешь что угодно матом ругаться, только никогда ничего внутрь не принимай. Потому что помню, что там неизвестно, как это потом вообще отразится на лице и вообще везде на здоровье. Наверное, мамины какие-то слова, мамино воспитание, думаю, вот это, наверное. Ну, все-таки, несмотря на то, что я до сих пор какое-то мне детское какое-то восприятие жизни, все равно как-то ответственность, она присутствует. Мама самый близкий человек была, да? Была, да, да. Ой, сейчас плакать начну. Ой. Но вот все вот эти ваши перипетии с замужествами, с детьми, это как бы единственный человек, который был как бы поверен во все это мама. Ну, маме, конечно, я не все рассказывала. Больше, наверное, подруги мои знали все. Все, что было. Потому что я думаю, что если мама знала все, она бы, не знаю, ну, раньше бы ушла, наверное, из жизни. Вы ее перевезли потом к себе, и она была с вами после того, как папа умер, да? Да, перевезли мы ее, уж папа ушел из жизни в 98-м. И получилось так, что я квартиру приобрела, и через год умер папа, и, естественно, уже как-то... И она пустовала, пока у Коли вот потолок не обвалился, и мы все сюда переехали. И здесь 12 лет прожили. Уже с мамой? Да, все вместе. Если глобально... И с мамой, потом с Колей, потом с Владом. То есть у нас тут много было. Потом Никита появился. Если глобально, то что вот самое главное, что дала вам мама? Вот то, почему вы скучаете и из-за чего вы сейчас плачете? Не знаю. Наверное, детство. Какая-то беззаботность. Тань, в какой момент вообще в жизни женщины начинается старость? Мне кажется, вообще старость в жизни любого человека начинается, когда ты теряешь какую-то детскость, теряешь в характере, теряешь интерес к жизни. И вот это ощущение, что я всего достиг,
там еще я уже, все, мне ничего не надо, вот это вот, наверное, вот тогда. А пока у тебя какой-то есть жажда жизни, какой-то интерес какой-то к жизни, то старость долго не придет. Боитесь старости? Нет, не хочется, не хочется стареть, причем даже не столько внешне, сколько как там внутренние органы, чтобы не посыпались. Потому что все это, к сожалению, и денег стоит, и вообще лишние какие-то проблемы, заботы, это все не нужно. Хочется, конечно, оставаться здоровой как можно дольше. Красивой, ладно, тоже молодой. Не боюсь, нет, чего бояться. Но это то, что у всех будет, дай бог. Еще дай бог дожить до старости, до глубокой. Сейчас там есть всякие пластические операции. Это все равно, это если там натянешь кожу, от этого ты не помолодеешь. Вы не планировали? Нет, я не планировала, но я понимаю, что, наверное, когда-то придется это сделать. Но я очень боюсь врачей, очень боюсь, и вообще поликлиник, всего этого. Поэтому буду оттягивать момент как можно дольше. После того, как с вами случился инсульт, что вы поняли вообще про жизнь? Ничего не изменилось, потому что, во-первых, это все было, оказывается, все это произошло, врачи говорят, какое-то время, год назад, 2, то есть когда не сейчас. Просто сейчас какие-то последствия пошли, там мне рука перестала работать, нога, я, собственно, пошла делать МРТ, и мне сказали, вот такая история, вы увидели. Но я не испугалась, на самом деле. Как-то я почему-то подумала, что... Вообще, мне даже сказали, что непонятна вообще история какая-то, что если случается, то там это надолго. А у меня на 15 минут там отключилась и включилась потом. Это, правда, было несколько раз, но тем не менее пытались, вроде как нашли какую-то причину. Надеюсь, что не повторится больше. Страшно стало за свою жизнь? Неприятно, так скажем. Я просто понимаю, что у меня еще маленький ребенок, которого надо поднимать. Да и вообще на мне брат родной, который я, в принципе, стараюсь ему помогать. То есть вы еще тащите всю свою семью? Не тащу, но помогаю, насколько возможно. В общем... У меня еще ипотека не закрыта. Мне надо ипотеку закрыть, тогда там видно будет. И вообще еще замуж хочу выйти 3-й раз. Для этого, слава богу, деньги не нужны у нас еще. Надеюсь, что... как мне деньги нужны, как же, свадьба, платье, торжество, ресторан. Хотя не знаю. То есть вы настоящая русская женщина, вы еще и за свадьбу хотите заплатить? Нет, я надеюсь, все-таки, если мне сделать предложение, то потенциальный мой муж, жених, он все это будет на нем уже. Все-таки так, да? Я думаю, да. Все-таки я к 51 году я поумнела. Если бы вам пришлось выбирать, кем бы вы выбрали родиться, мальчиком или девочкой? Мальчиком. Почему? Объясню почему. Потому что тогда бы у меня было много детей. И я просто... Нет, правда. Класс. Потому что я понимаю, если вообще беременность и роды, они, конечно, хоть говорят, что омолаживают, это все глупость полная, это шок для организма. Угу. И я так понимаю, что если бы я была мальчиком, то как минимум у меня было 3 детей. И, может, девочка родилась бы еще. У вас как минимум 2. 2 тоже неплохо. Чем глобально мальчики отличаются от девочек? Мужчины от женщин? Хотя сейчас уже как-то все смешалось в наше время. Но вообще, мне кажется, мальчики, они не кокетливые. Они они честнее, прямее, прямолинейнее. Девочки, они все-таки такие хитренькие. Но вообще женщины, они хитрее, они как-то там гибче, наверное, в чем-то. Иногда это хорошо, иногда это плохо. Но с мальчиками проще, что как-то можно сказать в лоб. Хотя мальчики тоже, конечно, обижаются и плачут. И вообще, кстати, считаю, что мужчина может плакать. Мужчина не плачет, я не принимаю эту фразу. Если слезы жили, значит, ты можешь плакать. Карьера или семья? Ой, трудно сказать. Это такой коварный вопрос, потому что, все-таки, наверное, не знаю, наверное, черт его знает, фиг его знает. Да нет, если выбирать, допустим, жизнь и смерть семьи или карьера, конечно, семья. Жизнь близких, здоровье близких самое важное. Но при этом, наверное, бросить все и просто... хотя не знаю, лучше не говорить, не думать даже. Но это такой вопрос, такой... Если у вас выбор, или сейчас вы выходите замуж, как вы хотите? Нет, тогда карьера. Нет, это точно карьера. Шевчук или Киркоров? Шевчук. Не потому что я не люблю Филиппа, потому что просто, во-первых, потому что Шевчук, хоть и не питерский родом, но в Питере живет.
То есть только по этой причине. Ну, одна из главных, наверное, причин, так скажем. Питер или Москва? Ну, Питер, наверное, все-таки. Хотя Москву я тоже люблю. Опять же, это типа карьера или семья. Я не знаю, это два моих города таких любимых, но Питер, он роднее, конечно. И вот, не знаю, это как такой прям папа родной. Буланова или Пугачева? Ну, я думаю, все-таки Пугачева, наверное. О, моя любимая Татьяна Буланова. А что сказать ей? Скажите уж что-нибудь. Ну, что сказать? Певица от Бога. Одним словом. Не плачь, еще одна осталась ночь у нас с тобой. Еще один раз прошепчу тебе, ты мой. Еще один последний раз твои глаза в мои посмотрят, и слеза вдруг упадет на руку мне, а завтра я одна останусь без тебя. Но ты не плачь. Что такое летит?